Так. Так. Мне нравятся эти ребята. Родителей брать нельзя. Учителей тоже. Нельзя. Я же сказал, только ученики данной школы. Кричите что-нибудь. Тут какой-то оружейный лагерь. Смотрите. Меня уже... Да, мы будем участвовать по 12 человек. Я, честно говоря, не знаю, сколько у вас у меня в команде, я вас не считал. 22. Отлично. Прямо 24 будем надеяться. Так, отпускай, подожди. Вот так, вот. Давайте покажем, да? Вниз. Рукой руками. Направо. Сейчас Вот очень он. сложно. Сейчас, идеально. Так. Вниз, туда. Да. Вы, по-моему, заблудились уже куда-то. Нет. Вот. Это было легко. Есть? Да. Отлично.